Если ваш 3D принтер издает подобные шумы, то это означает, что пришло время смазать ведущий винт. Для этого нанесите небольшое количество смазки на ведущий винт. В данном случае я сделал 5 точек смазки. Этого достаточно. В качестве смазочного материала идеально подойдет силиконовая смазка. В теории можно воспользоваться любыми другими смазочными материалами, например, солидол, литол, масло бытовое, масло моторное, но мы пользоваться ими не рекомендуем, поскольку в данном случае на ведущий винт будет происходить налипание пыли и грязи, что в дальнейшем может привести к заклиниванию механизма. После того, как мы смазали ведущий винт, нажимаем кнопку «Автопарковка» и наблюдаем, как тревоживший нас звук чудесным образом пропал.